В летящем самолете было 500 кирпичей. Один кирпич выпал. Сколько осталось? Студент говорит, 499. Правильно. Как поместить слона в холодильник за 3 приема? Говорит, открыть холодильник, поместить туда слона, закрыть холодильник. Верно. А как поместить оленя в холодильник в 4 приема? Говорит, открыть холодильник, вытащить слона, положить туда оленя, закрыть. Правильно. У льва, царя зверей, день рождения его пришли поздравить все животные, кроме одного. Какого? Кроме оленя, он же в холодильнике. Великолепно. Старушке понадобилось перейти через болото с крокодилами. Сможет ли она это сделать? Конечно, ведь все крокодилы на дне рождения у льва. Блестяще. И тогда последний вопрос. Старушка перешла через болото, но все равно погибла. Почему? Ну, наверное, болото было больше, чем она предполагала. Нет, мой дорогой. На нее упал кирпич, который вылетел с того самолета.